Важливо заслужити чи здобути довіру цих поліціянтів, правоохоронців, стати одним з них. Це зрозуміло, це дуже важливо. А наскільки важливо, щоб журналісти довіряли правоохоронцям? и насколько это возможно, в частности, в украинских условиях. Я прошу комментарии от всех участников, начиная с Вы неправильно сказали, что стать одним из них, надо оставаться журналистом и стоять на... Я процитировал. Нет, ну, может быть, я плохо тогда высказался. Оставаться надо журналистом. И основные принципы, это человеческие морали, которые они... Понимаете, журналистика это вообще-то подлая профессия. Мы это хорошо знаем, что очень часто журналисты оказываются и создают на скандалы, которые лживы. Это, это отдельная тема. Понимаете? Мораль журналиста – это отдельная тема. Но э, в данном комнате собрались люди, для которых мораль в первую очередь. Понимаете? И журналистика уже на втором месте. Ефрем, ну, у Вас 20 или больше лет опыта. Вам доверяют правоохранители, Вам доверяют те, кто смотрит Ваши фоторепортажи. Вы доверяете? Вы без страха идете туда, где есть… Є... Украинская милиция, украинские и другие правоохранительные органы. Впрочем, будь ласка, Каразий, Зураб и ну, я, я работаю не только с украинской, с, с разными полицией. Там В Грузии я говорил про э, первое слово. Вот э, Зура вспоминал про этот жестокий разгон, после которого его арестовали. Там были избиты многие журналисты, отобраны аппаратуры. Ну, опять-таки, тот же психология, когда бежит на меня с дубинкой полицейский, собирающийся меня ударить, и что-то кричит. Я ему не кричу ни по-русски, ни по-грузински, я кричу по-английски, I don't understand. И он сразу же, а Грузия, она стремится в НАТО, она сразу, он сразу опускает дубинку, и максимум, что он мне кричит, go, и толкает аккуратненько меня в спину. Понимаете? То есть доверяю ли я полиции? Ну, там тоже такие же люди, вы поймите, это общество, это средство общества, как журналисты это средство общества, и полиция это средство общества. Всюду есть подонки, среди журналистов много подонков, среди полиции много подонков, среди врачей есть подонки. У вита общество, паєте нулі зайте роздяга. Я не думаю, що поліція, міліція, силові структури повинні повністю довіряти журналістам. Це було з їх точки зору непрофесійно. А те, що говорив наш е, німецький колега, є можна побудувати стосунки на взаємо. Вигідних якихось засадах і мати якісь чесні правила гри, але поліція ніколи не буде довіряти нам до кінця. І я на своєму досвіді знаю, що я ніколи не буду довіряти поліції. А це було в Білграді під час двох е, чотирьох місячних протестів проти Мілошевича, 98-й рік. Ми настільки стендов був стояння протистояння поліції та демонстрантів тривало днями. Ми з поліцією обмінювались цигарками, а розказували анекдоти. Тобто, ми з ними подружилися Я на той час вже дуже добре говорив сербською. І як тільки вони отримали це, це литраві, тільки вони отримали по рації команду розганяти. А сусід того, з ким я курив і розказував анекдоти, дістав дубинку і розбив мені лампу на камері. І цей день для мене закінчився вже потім, через кілька годин. Втратою камерою відправкою в лікарню в Британію і так далі. Тобто, до того ми були а, на дуже довірливій ноті. Тому ні, ми ніколи не будемо довіряти повністю. В нас робота є різна. От але ми можемо будувати наші стосунки на якійсь цивілізованій основі. В жодному разі я не мав на увазі, що ми вороги поліції чи поліція вороги нам це професійні стосунки. Чим вони професійніші, тим краще для всіх. И Дякую. украинская, украинская полиция не в свете, поверьте мне. Да, это действительно взаимное доверие. Но это не, не строится на протяжении одной недели, одного дня. Это строится на протяжении многих лет. Опять-таки, строится на основании тех же тренингов для полиции, для журналистов, для того, чтобы люди умели построить друг с другом отношения. И так только мы человеческий фактор сюда вносим, потому что человеческий фактор играет роль одинаково во всем мире. Есть хорошие полицейские, есть плохие полицейские есть хорошие журналисты, есть плохие журналисты. Мы это все понимаем. Но нужно and, and набраться смелости и сделать первый шаг навстречу. Потому что длинное путешествие начинается с первого шага. Я, в принципе, доверяю в какой-то мере полиции. Потому Хуй что... женские полиции, чьи полиции в зале. <laughs> да. Вот, а, а остальное все это человеческие отношения, поэтому, то есть сегодня с тобой плохо поступили, завтра лучше, хорошо никогда не поступят. В принципе, полиция не тот орган, который это самое. Скажите мне, будь ласка, де межа самозахисту журналиста у цих ситуация сяк зброя? Інші засоби, які можуть бути не лише захистом, а і використовуватись для активного, так би мовити, самозахисту, я почав насправді з Джимом. Я бы не выступал адвокатом использования оружия кем бы там ни было. Мы не живем в идеальном мире, я прекрасно понимаю, но я бы никогда не выступал за использование оружия. Поэтому средства защиты себя как индивидуума, у вас есть право на самозащиту, естественно. Но насколько касается оружия, Чим менше вас підготовки оружиє? Чим менше вас підготовки, тому чим ви займаєтесь, то это не А Наоборот, не станеться просто більш опасним. А не має права в таких ситуаціях користуватися зброєю. Тільки пасивні захисти безпеки, їх треба мати, треба знати, як ними користуватися. Чому ми не можемо користуватися зброєю? Ми є учасниками, ми не є учасниками чийсь конфлікту, ми є спостерігачами. Якщо якісь люди мене атакують на Мене нападають, і я добре тренований і вмію користуватися зброєю. І я вклав кілька чоловік. Я перестав бути журналістом, я став бути учасником конфлікту. Я зробив, а я здійснив вбивство. Це не моя війна. А я вбив людей чи, чи поранив. Тобто я я за шкоду. Тобто, це ставить тебе поза межі журналістики моментально. Якщо будь-який журналіст буде замічений, помічений використання зброї а на якійсь території в якомусь конфлікті це моментально поставить під загрозу всіх журналістів, тому що бойовики там чи поліція з того і з іншого боку моментально сприйме вас як воюючу сторону і почне відстрілювати всіх. З оружим не то не то що брати, зніматися з ним не можна, тому що у нас часто будбувають всякі воєнні учині. где журналистам из нормальных побуждений предлагают там там посидеть на танке э, там, подержать автомат там, даже пострелять это не проблема э, все это, все это снимается кто-то это выложит в какую-то соцсеть я например живу в конфликтном регионе если я попаду например на осетинскую или абхазскую сторону да, меня кто-то опознает и скажет что ты там сидел на танке ты не журналист то есть из моей личной безопасности не нужно делать никогда. У CNN был замечательный оператор, который работал на них, освещает Чеченскую войну, известный своими шикарными кадрами с Карабахского конфликта и так далее. И вот он в один прекрасный момент, он исчез. И CNN обратилась ко всем журналистам, находящимся на войне, помогите его найти. Мы пытались его найти, было найти практически невозможно, и вдруг по, в одном из каких-то международных телеканалов появился видеоматериал, где чеченские боевики танцуют зикер. Это такой танец, где мужчины, это боевой танец, мужчины становится круг и танцуют. И один из танцующих был этот оператор. В тот же день он был уволен из сеном.